Всем привет, с вами я, Дима, и вы на моем канале Cat Club. И сегодня у нас будет распаковка. Мне пришла посылка с Алиэкспресс, которую я заказывал. Моя кошка уже облюбовала ее. Ей она очень понравилась. По виду никаких ущербов ей не нанеслось. Там есть, конечно, пару дырочек. Ника, слезь. Есть, конечно, пара дырочек, но они небольшие. По виду там есть еще одна упаковка. Но мы не знаем, нанес ли ущерб самой посылке. Сейчас мы ее распакуем. По весу она не сильно тяжелая. Вот такой вот домик мы заказали для нашей кошки. Ну, как я вижу, тут нет никаких повреждений. Обертка старается просто целенькая вся. Ну вот с этой стороны, так же как и с этой. Вот там тоже ничего. А нет, вот есть небольшая дырочка. Вот родильный дом уже пришел. И вы уже знаете, что моя Ника ждет котят. Сейчас мы посмотрим, цел ли ее родильный дом. Ничем не пропахло. Правда, она немного деформировалась, но так, в принципе, с палаткой ничего не случилось. Палатка очень легко раскрывается, потому что есть здесь жесткие ребра, которые помогают держать ей форму. Так, что-то у меня здесь не получается, да? Попробуйте снизу раскрывать. Все сгибается обратно. Ну, вроде бы разложил. Ника уже зашла. Она очень любопытная кошка и сразу начала обнюхивать каждый уголок в этом новом роддоме. Он имеет восьмиугольную форму. Потом перед родами я постелю ей туда одноразовые пеленки, чтобы ей было там удобно рожать. Также эту палатку можно взять с собой на природу. Палатка достаточно большая, и кошке, и котятам будет в ней очень удобно. Потом я поставлю вот сюда детский лоток и буду приучать котят ходить в туалет в этот лоток. Давайте посмотрим хорошо. Вот тут вот есть дверца. Эту дверцу можно оставить открытой. Надо завернуть дверцу и прилепить вот на эти вот липучки. Тогда дверца будет открытая. И кошка с котятами может в любой момент просто выйти отсюда. Палатка достаточно устойчивая, но если кошка резко запрыгнет, сейчас я покажу рукой, как это будет, то она, наверное, свернется. Да, она будет складываться. Сейчас я поправлю. А так, в принципе, нормально. Я решил не собирать палатку, а оставить ее в открытом виде, чтобы кошка привыкала к этому месту. И когда она будет рожать, она выберет именно это место. А теперь ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчики, чтобы не пропустить новые видео. Пока-пока!